Всем привет, ребята! Вы на канале Кирилл и компания. И сегодня у нас Лего Техник. Сегодня мы из Лего будем собирать Chevrolet Corvette. Это очень крутой спорткар, и дорогой, и быстрый. Это инструкция, робот. А вот это детальки. О, наклейки даже. Вот такие большие. Вот этот автомобиль у нас должен получиться. Ну что ж, приступаем. Все, ребята, готово! Вот такую мы машину собрали. Здесь можно открывать капот. Здесь, когда мы ездим, подаваются такие штуки. Еще тут поворачивается руль. Подпишись на канал, поставь лайк и не забудь нажать на